Доброго времени суток, зрители моего канала, с вами Андрей. Сегодня у нас на обзоре будет еще одна разновидность нашей работы. Банная печка из серии Добрыня, немножко необычная. Сейчас обо всем по порядку я расскажу. Вот такая вот банная печь. Значит, во всем по порядку. Банная печка серии Добрыня. Разновидность данной серии. Печь рассчитана на совмещенную парилку и моечную. Процесс топки производится через стену из предбанника в данном случае. Выносная часть предбанник. Здесь сделан вынос толщиной 12 сантиметров под пол кирпича. Выносная часть печи оснащена камин-конвектором. Камин-конвектор для отопления предбанника или комнаты отдыха. Поподробнее об нем расскажу. Значит, камин-конвектор работает по принципу конвекции. Вот такая симпатичная дверка. Вот с такой системой открывания. Через нее выдувает теплый воздух, разогретый. Попадает он уже в предбанник. Вот в эти маленькие дверочки. Когда топится печка, стенки у печи согреваются, между стенок создается конвекция. Вот в эти маленькие дверки холодный воздух снизу пола затягивается, согревается между стенок. Здесь двойные стенки у печи. Здесь циркуляция воздуха происходит. Воздух по каналам поднимается вверх и уже выбрасывает вот в эту дверцу. Для ускоренного прогрева предбанника дверку открывают настежь, и воздух выходит в предбанник. Тем самым нагнетается, усиленно нагнетается теплый воздух. Для поддержания тепла в комнате отдыха открывают жалюзи. Это когда уже производят процесс топки. Люди в процессе банных процедур выходят в предбанник. Чтобы предбанник не выстывал, открывают жалюзи и идет поток теплого воздуха. Еще очень хороший прогрев идет за счет каминной дверки со стеклом. От него тоже идет хорошее такое приятное излучение от огня. Вот такой банный камин. Камин-конвектор мы его называем. Камин-конвектором может быть оснащена любая банная печь нашего производства, которая топится из предбанника. Вот такой короб сделан, двойные стенки здесь. Огонь здесь нигде не выходит, здесь только циркулирует горячий воздух. Дальше по печи. Топка у нас сделана, как всегда, из трубы 530 диаметра. Нижняя часть — это труба 530 диаметра. Тут непосредственно горят дрова. Во всю длину убираются поленья. Дальше для каменки делается вот такой короб.
Каменки здесь две у нас. Закрытая и открытая каменка. Основной каменкой является каменка закрытого типа. Вот в эту дверцу плещут водой. Здесь устроено, как в этом квадратном коробе, варена насквозь, варена труба 37 диаметра. Она же служит каменкой. Сюда засыпаются камень для парения. И когда огонь снизу горит, когда огонь снизу в топке горит, этот огонь нагревает трубу вот эту со всех сторон, обволакивает эту трубу. Тем самым камни греются со всех сторон. И с нижней части, и по боковым, и даже с верхней. Дальше огонь устремляется в дымоходную часть. И верх каменки отведен для... верх вот этого короба, верх основной каменки отведен тоже для камней. Это у нас каменка второстепенная, каменка открытого типа. Тоже греется камень здесь хорошо, но все-таки она является второстепенной. Но подробнее про закрытую каменку, про внутреннюю. Здесь, кроме того, что труба вварена, греется, здесь вот стоит еще такая система из нержавейки, такой желоб с насечками. Устройство какое? Вот в эту вот трубку, вот эта трубка вверху печи, она вварена насквозь в эту трубу. То есть плещут сюда водой из ковша, вода попадает, устремляется, естественно, вниз, попадает вот в этот желоб, рассекатель, и как бы каплями, струйками стекает уже по каменке. То есть можно не забрасывать ковшом воду туда, а сверху заливать в трубку, и вода уже сама распределится по каменке. Дальше маленькая дверца идет. Это прочистное окошко. Прочистное окошко — это чистить вот эти вот дымоходные каналы внутри самого короба. Вот мы видим там та труба для подачи пара. Если будете, например, придется заказчику прочищать дымоходные каналы, то сажа, которая упала, например, вниз, сажа падает вот сюда вот на короб каменки. Отсюда ее можно с легкостью убрать. Там просто открываете дверцу, и рука свободно пролезает удалить эту сажу. Это если придется чистить. Данная печка является разборной. Нижняя часть подтопок и основной короб каменки, они разборные. Это делается для удобства транспортировки, для удобства заноса печи в баню. Вот так вот. Вот фигурка нашего льва дополняет внешний вид печи. Вот. Чугунные дверочки, элементы витья, вот такое вот. Все присутствует в стандартной печи. Бак в данном случае делается навесной. Такие сейчас варианты набирают популярность. В основном у нас баки раньше шли на таких печах, которые ставятся непосредственно на топку, на трубу, на 530-ю. Здесь же вешается на боковую стену каменки. Вот. Крепится он на кронштейны, вот на такие кронштейны, приварены к баку. Здесь крепится на кронштейны. Страховочные пластины еще сделаны вот под баком. То есть внизу еще вот есть такой упор под баком. Вот этот вот лист металла, он приварен к самой печи, и на нем уже стоит бак. Бак нержавеющий, в данном случае на 80 литров. Имеет вот такую крышку. Вот.
Еще будет приварен сгон 3/4. Это на усмотрение заказчика, как он приедет сегодня, скажет, с какой стороны приварить сгон. Приварим. Что дает вот такое расположение бака? То есть, когда он расположен у нас на боковой части каменки. Какие плюсы вот такого расположения бака? Сейчас постараюсь объяснить. Во-первых, когда бак расположен на боковой части каменки, когда вот он имеет вот такой вид, навешивается на боковую часть, то бак греется вот всей вот этой поверхностью, вот, которая у него примыкает к печи, он все ей прогревается. То есть бак греется достаточно хорошо. Во-вторых, когда бак висит вот так вот, он не отнимает место от топки. То есть, когда раньше мы располагали бак на самой печи непосредственно, вот эту вот толщину бака, ширину бака, ее нужно было уместить на печи. Вот. Во-вторых, самое главное, с моей точки зрения, вот когда вот такую печь облицовывают кирпичом, а эти печи рассчитаны для того, чтобы их облицевать кирпичом со всех сторон, то есть стена кирпичная будет возводиться из предбанника, естественно, обкладка печи. Потом здесь вот такой выпуск сделан у каменки. Эта кирпичная стена будет возводиться вдоль задней части печи и вдоль боковой части печи. Фактически вся печка будет обложена кирпичом. Видимой частью от печи остается только вот эта внешняя сторона каменки, вот дверочки вот эти, они будут как бы на фоне кирпичной кладки идти. Вот эта часть будет засыпана камнями для парения, она будет в принципе видна. И передняя лицевая поверхность топки, она будет видна со стороны предбанника, комнаты отдыха. Ну, еще, соответственно, будет бак на поверхности. Вся остальная часть печи, все эти металлические поверхности, они все будут скрыты кирпичной кладкой. Вот когда бак висит на боковой части печи, кирпич снизу, значит, подходит до него, до днища бака, захватывает боковые части, кирпич поднимается вдоль боковых частей. Вся остальная часть печи будет скрыта кирпичом. Бак остается на поверхности. В случае, если бы бак располагался непосредственно на самой печи, на самой топке, то когда мастер облицовывает печь кирпичом, то бак тоже приходилось закладывать этим кирпичом. Вот, небольшие неудобства возникают. Ну, как, например, кирпичная кладка все равно разогревается, выделяет, через какое-то время начинает выделяться тепло. И бак начинает кипеть, бурлить. Уже не того, что греется от печи, а вот только то, что он прогревается от кирпичной кладки. В этом случае эта проблема немножко решена. Не немножко, а нормально решена. Бак остается на поверхности. Греется он только от печи фактически. Ну и печь получается более компактная. Места в бане много не занимает. Вот именно эта печка сделана под конкретный заказ. Имеет сравнительно небольшие размеры. Так как у заказчика было ограниченное место в бане, уже был залит бетонный фундамент под печь. И, место было ограничено. Там теплые полы уже сделаны. То есть он заказал печь, не посоветовав, вернее, залил фундамент под печь, еще не зная, какая у него будет печка. Рассчитывал, видимо, на магазинную, на маленькую печь, но вышел на нас, как на производителей, и ему
понравились наши печи и решил заказывать у нас. В общем, сделали печку под его имеющийся фундамент. Вот, печь вышла не очень большой. В длину топка составляет от края до края 57 сантиметров. 57 сантиметров. Ширина вот этой выносной части здесь взята 12 сантиметров. И ширина вот этого выступа под обкладку кирпичом каменка тоже 12 сантиметров. Здесь будет для обкладки кирпича, здесь будет применен кирпич евроформата толщиной 85 миллиметров. Не как стандартный 120 миллиметров, а всего 85 миллиметров. Кирпич евроформата. Тоже кирпич будет выбран исходя из того, что фундамент маленький, нужно все уместить, такую печку и выносные части в печи. Отсюда и кирпич. Все друг за другом потянуло. Вот, как видно на видео, бак у нас стандартной формы, он имеет ширину 50 сантиметров. А здесь вот эта часть немножко выступает. Ну, просто вот каменку сделали немножко поменьше, чем бак. Здесь все равно будет закладываться кирпичом, обыграется. Но в стандартных наших печах вот эту каменку будем делать по ширине бака, то есть минимум 50 сантиметров. Вот такая вот банная печка серии Добрыня, выполненная по спецзаказу. Кому понравилось видео, ставим палец вверх, нажимаем лайк. Кому не понравилось, тоже ставим. Подписываемся на наш канал. Будьте в курсе наших новинок. Всем большое спасибо за внимание. До свидания.